Звоните еще. Ой-ой, ты чё? Лесник зомби на бак. Сейчас буду. Да-да? Лицензия науки отправится на завод Росток. Я понял. Сканеры. Всего наилучшего.
Одну минуту. Да-да? Да-да? Рад был с вами пообщаться. Не сказала мне. Уходим, уходим. 100 лет в жопу не нужен. Ужас. Еще один контроль. Все клеит. Сейчас буду. Друзья! Мама! Всего наилучшего. Одну минуту. Рад был с вами пообщаться. Слышь, от меня не уйдешь! На, жри! Черт! Мужик! О, убил, нифига. О, нифига, тут что можно сделать и забрать у него это все. Охренеть. Вы представляете? Жесть. Я выполнил. Прикольно. А потом, когда мне не нужен будет, его можно будет и вальнуть. Так что имейте в виду, не стреляйте в своих. Пошел. Сейчас буду. Всего наилучшего. Здравствуйте, молодой человек. Да-да?
Приходите еще. Одну минуту. Да-да? Да-да? Рад был с вами пообщаться. Так. Что тут нет ничто, никто. Где-то кто-то, да. О, что-то хрень какая-то. Это походу где этот Барстуринген. Барстуринген. Расположен на верхнем этаже старой советской лаборатории. Считается, что под ногами бара целый заброшенный лабораторный комплекс. Ну и сказки это все. Что ты? Долго, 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 долго.
считал, что где вот именно в этой позиции лаги будут ужасные. Так все и есть. Лаги ужасные. Супер ужасные. Ужас. Иди своей дорогой, Сталкер. Сталкер, ты вошел на территорию подконтрольную долгу. Любая попытка нападения на наших людей будет караться смертью. Ужас вообще разлагает. Бах. О, привет! Почутка подремонтируемся. Так, Бай! нахер не надо. Сторинген. Заходи, не бойся. Выходи, не плачь. Когда смеяться. Ага, отлично. Так, разрядить их надо, да? Разрядить, разрядить, разрядить. Разрядить. Рассоединить.
Баюшки,